Уже все-все в шоколаде. Нифига не в шоколаде. Заходишь на вот эти их страницы, правый сектор. Все, они там были. Они туда диверсантов закидали, они резали этих русских, а там кураторы, там кадровые офицеры, да, расслабил батоны. Приехали те пацаны с правого сектора, которых уже научили те звери, которые у нас здесь есть. У нас тоже много в военных конфликтов И ездили. У меня один есть такой знакомый Леха Перец. Тоже туда ездил. Был на пересылке какой-то военной части э -э, Чувиха несла э, Помеи, Бу, Что здесь в солдатской кухне, что-то спиздило. Не без этого. Э -э, Он проходил мимо и увидел, как солдат э, начал вывертать и пуцать ногами эту херню. Подошел, дал в ухо. А боец оказался непростой, а Потому что часть модняцка была. И все, и Леху перца, начальник склада Рау. А сейчас уже смотрю, пацаны пишут, что начальник батальона в Яварве. Самая центральная Явор. Да-да, Железяка. Железяка. Железная дивизия. Забыл номер, блин. Начальник батальона. А начальник полигона Игорь Слесарчук. Тоже однокурсник. Там их дохера, да, торм. Никто... Отмитимся Кто будет голосовать за Зеленскую Всех накал, всех убьем Ты дурачок Это непонятно, что твоя чувиха э, В Верховной Радии, блин, У них там зарплата хоть 17 тысяч, хай 20 тысяч Все равно 20 тонн ты не, ну не потянешь хоть даже штука зелени Все равно не потянешь В Киеве жить Ну не потянешь, хоть ты тресни не потянешь А у них все везде Все в шоколаде вот это рассказывает, фиг знает. Ну, знаете, если Воха, блин, че, че той беня, просто тогда я бы еще, еще не то, что потерплю. Я себе живу, не, ничего не знаешь, как работаешь, так и работал. Все равно блин, надо вывести все-все-все с этой Украины, чтобы ничего не было. Чтобы придать беня, и просто все те кто ну, же кинул беню, блядь, очень сильно кинул забрал там много чего, у него отжал вы же не, не смотрели в интернете, Беня сказал, что мойте жопы, блять чтобы это всех этих раком хай в хай начнут все по закону, хай все там и, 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 и все европейцы будут за них что мы выполняем все по закону, вот это что спиздили то, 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 вот это чтобы не вернули, и все восстановится а Бьяня тоже что вернул? Что вернул? Ну, приват. <свят> Сколько он из привата вывел Смотри, денег? Смотрите, вот как... Я тоже разбирался в этом вопросе. Вот то, что отжал Донецк-Луганск, там были активы э, в Донецке, в Луганске. Люди кредиты брали. Вот это, вот что потерялось. И Крым, Донецк и Луганск. То, что это вывел, это капля в море. 7 миллионов, бля, или миллиардов. А ФК Днепро кто угробил? Ну, я, знаю, это, я, я не футболист, я не знаю. нормально то, то это нормально а так фиг я знаю. Ну это бизнес, не знаю, как ну там что карта ляжет там. это Они а а не... Сказал, а Кузьма сказал, что мы все были, вас никто не будет слушать. Ну Кузьму то слухалы. Это дело говорил он фактами, сейчас Сашко Дубинский тоже фактом и валить не кричить что он там за зеленского там поживем увидим без нас они все решат тетя, тетя сегодня одна сказала ради воли что в европе живут они не знают кто у них там оппозиция там вот эти кто там ну знаешь что там премьер-министр королева там А все остальное я, я собі живу, работаю, ні та лампочки. Там наска українці, політизіровані, знаємо всіх на зубок. Той, блять, дурачок блядь, Тимошенко Юрій Володимирович зібрався зробити свою партію, назвати її Бют. Якось так буде йти на парламентські вибори. Зайшов глянув, хто такий, закончив ПТУ. Працював десь там трошки прорабом, а в основном працював экспедитором. Это старший куда пошлют, называется. Кашлянув два с половиной ляма за выборы в президенты, тут уже він ліпить свою партию. Кто-то, я не знаю, это наверно политика, кто-то там что-то делает. Нас никто и спрашивать не будет, ну по крайней мере меня. Потому что такая страна, где человек. Сколько он? Он набрал полтора или, или процент, я не помню, сколько кто? он набрал. Ну кто Юрий. Ну или 0,6. Ну, 0,6. 0,6 набрал человек, который вообще не существует, грубо говоря. Ну это все понятно, это технологии. Это понятно. В стране есть как минимум 0,6% людей, которые даже бюллетень не могут прочитать до конца. Все как-то знаете, думают, вох, каже, Вы знаете, я не рвусь в президенты. Вот я выдвинул свою кандидатуру. Я хочу, чтобы тоже что-то поменять в этой стране. Вот вы называете меня клоуном пусть я буду клоуном, пусть я буду шутом. Вот давайте сделаем там флешмоб. Вот я зарабатываю там лям зелени в месяц за то, что выступаю, езжу по концертах, э, полные аншлаги собираю. Вот э, в освита у там юридично, там то-то-то. не вчився, купив, не купив до лампочки. У нас тоже никто в училище не задавал. Все были мазаны. У кого-то с ГШ крыша, у кого-то, у кого-то. Говорит, тут я зарабатываю лям. Вот вы представьтесь, Скажите, какое у вас образование и какая у вас зарплата? Я себе думаю, блядь, две вещи військовой освіты, працюю в такси. Зарабляю там, ну не знаю сколько там. Ну, к примеру, там 15 тысяч гривен, бля. А Воха лям почему-то. Да кто из нас клоун? Я че Воха? Якость то же, знаете. А эти пиздят. Вот, Воха ничего не спиздил. Он все заработал своими мыслями, там, руками, как-то так. А эти были все время при власти. Ляшек то вообще трошки лизнул, каже, на пившешечке. шишечки. не был в бизнесе, а живе в Кончезаспе. Вы понимаете, что там, чтобы обслуживать в Кончезаспе, там, блин, ох ты, что ты, блин, такие. Как-то так, где, где денежки взял? Как-то, ну, не знаю, может, продвигал, эти мусичуки, там, эти мусичук, Починався в упав на онцов, скидав пам'ятники по всій Україні, зловили Василькові, позвонив я до Вадюхів, каже, Вадюха, що отаке чувирло лазило, блядь, націоналіста з себе ліпило. Зараз у Верховній Раді блядь, розказує, як нам треба жити і ходити із тростю засунуту туди саблю. Ну, як то знаєте, ну, Хай же буде той Вовчик. Якщо він змог під себе підмяти, або йому хтось сказав, ну ви. знаете, как вам скажут, что там вот к стоматологу. А там сказать, ты до него не ходи, потому что он два месяца только, как только, блин, ну я в пизду. Вот иди до этого, но он, конечно, бабла берет. старый, охуевший пидор, но, бля, сделать так, что просто охуеешь, просто охуеешь, все равно к нему пойдет. А я сам юрист, я знаю, что такое выпуск. Да уж капец, что, тетя? А ну расскажи, чтобы я знал. Есть юристы, которые думают головой, а есть юристы, которые умеют порешать. Ну, если она умеет порешать, это еще не означает, что она хороший юрист. Порешать может любой слесарь, если у него есть Нифига, связи. нифига. Вот, знаете, я заканчивал училище, я мог везде все порешать, а дружба мой, блин, закончил с золотой медалью, рисовал дипломы. Я пошел порешал, дипломы нему набрал, он их нарисовал, и, блин, очки, в Кривой Рог мы ехали себе, как пацаны на такси. И также и в Кривбасе служили, как пацаны. Как-то так. Ну, ну, и что, от знаю. того, что кому-то дипломы нарисовались, что больше специалистов в стране стало хорошо. Не, не, просто ну решал их, а это буду решал. Ну, не знаю, я, я, не подумайте, что я там за Вуху Зеленского топлю. Я думал за Гриценко. Гарная свита, військова, э, какая-то там, а тут, блядь, все парохоботы. Тут, куда ни ткни, большой торговый центр, доля России. Куда ни ткни, все, 70% э, всего бизнеса россиянский, вся нефть россиянская, дядя Вова зарапереклеет блядский газ в Европу, скажи, блядь, сосите помидоры, что буду продавать по такой, он монополист на рынке газа, ну фиг его знает, тут, знаете, надо уметь думать там, или большую голову иметь, если я не до такой степени умный человек, чтобы там о чем-то думать, бодаться с кем-то. Фиг его знает, что там что-то брудные, ну, а толку с тобой. Ну при, вот знаете, мысли для размышлений. Работаю в такси, мне это нравится, кататься с людьми общаться. Я себе работал 100 рублей американских, я себе тихонечко домой привозил в баночку ложил. Это помимо того, что я обслуживал автомобиль, заправлял полный бак бензина, полный бак газа, семью кормил, одевал, обувал. И тихонько каждый день оси соточку зелени х, в баночку нейкал. Как-то так. А зараз вроді уклон. Таке теж вроде веселее, чем, чем где-либо. Ну, блін, не виходить, суточку зелень сховать. У мене мама вчителька, 30 років вже вчителькою працює. Вова сказав, що буде зарплата 4 тисячі доларів. Побачите. пробалаболился, пацан, че не пробалаболился. Ну, <свят> будем, да нет, это, нет, это, конечно, кто-то пизданул такое, с какого пальца он ее высосет. Ну, <свят> с Бениного? <свят> <свят> да, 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 <свят> с какого да, он да, еще да, может да, высосать? Ну, блин, Знаете, если бы не ну вернули, палец. вернули олигархи все, вернули все активы, они бы не жали олигархов, потому что сейчас начнут, бля, всем пизда. Не надо, зачем? Бля, Сделать так, что олигархи вернули все свои активы сюда, в Украину, и все, и пусть они работают ну, так на нашу Так уже ж так было сто лет тому назад, когда большевики забрали у всех богатых, а, раздали ну, всем бедным. Ну что-то как-то не, не все равно не получилось, да. Отдаешь бедным завод, бедные просырают завод. Да, ну, пусть это все, это, это, Лукашенко все вернул в державу, хай все под ним, он там миндержава, он гарант конституции. Ну, вроде Беларуси в Москве я не встречал, когда был на заработках. Працуют люди, живут, и работу дают. Фиг его знает, как они Вы думаете, в Европе лучше живется? Да что там мне мало верится. Они как те, кто сейчас вот жил, все бордели забиты, все рестораны забиты. У людей так много денег? Так, кризиса нет, казался Шкотубинский. Они просто пиздят наши деньги. Что же не пиздить? Если в стране он есть 0,6%, которые фамилию прочитать не могут были тени. Есть такой. Грех, по-моему, таких людей есть. не пиздить. Знаете, ну если э, мясо в Америке стоит 34 гривни, а у нас, блядь, в, в самой аграрной стране, блядь, почему-то 130-140. Вот я вообще беру жирненький. Ну, люблю жирное мясо. Как... Как-то как как так, блядь, то почему-то ну, не складывается пазлык. дальнобойщика как же я вожу в Чехию наше зерно. Они со, с нашего зерна делают себе социальный хлебушек, и держава доплачивает. И стоит там хлебушек, ну, к примеру, там 4 гривни, а у нас 11, ну, 10-12 гривен, ну, в разных сельпошек эти всякие. Как То как-то соотношение там 60% разницы, это тоже что-то трошки не Почему-то, блин. Вот что обидненько. Нам бойцам вообще. Семью кормить. Кто мне там будет спрашивать, что я там сегодня устал? Что там Ляшко сегодня выиграл? Чего Воха Зеленский выиграл? В пофиг. И диткам по барабану. Едешь и зарабляешь Приносишь, ставишь на стол и все. Что хьюмер сказала? купай что там по-женски какие-то там свечи. Косарь. Такой, не положу даже даже вот вожу, смотрите, вожу аптека низких цен, блядь, скидка 5%. Ты даже пожалеешь, кому ты а что скажешь. Для Олегу Валерьевичу Ляшку, да ему по барабану, Цікаво, як же він набирає тоді ці свої 30%. Ви кажете, що у вас. Ну по, по суті, ви не голосували, хоча ну, там, якщо голосували то голосували б за нього. Ну хто ж проголосував 30%. А у кого не запитаєш? В мене прописка там, Знаете, в мене смотрите, прописка смотрите, там. От приїжджаєш в село, каже, в мене фотографія Олега Валерійовича стоїть коло образів. Я, воду на неї, можно. я на ней, я на ней знает, как до корівки подойти. Люди такие. Мы тут, знаете, живем вроде тут, десь. Как, а там вообще пиздец. Там, там знаете, я супругу дерну. 17, 12 километров граница с Россией. Там я живу за белой церковью, да? Мамка там живет. Едешь через село. Вишня, черешня, абрикоса, груша, а туди приїжджаєш, взагалі нема дерев таких плодових. Взагалі, ви представляєте, я не знаю, чому. От задать вам вопрос, по чому? Таке саме село, ну не таке саме, Діло в тому, що в нас навіть з дороги дорожка така посипана і обозначена, а там нема. Там просто такий асфальт і хата. І до хати там як хоч так зайдеш, хоч так зайдеш, там нема дорожки. Навіть угу. люди зовсім інші. Вот как-то такое ну, население, ну не знаю, нас назвали населением, потому что все те, кто голосовал за, э, бля, за Зе, то все это население. Это не украинцы, это население просто. Вы знаете, даже сейчас будет второй тур, если выиграет ВОХА, то, то это будет вообще, вообще пиздец. Как-то так, ну за это говноеда Пидорошенко это дело, ну я не знаю. Объявляю военное положение, закрывай границу, разрывай дипломатические отношения страна агрессора. А то же он рассказывает, у нас война, ну да вина, Где? да. Там, где ПТУшники из газовых баллонов роблять буржуки пацанам в блиндажи. Там, где ушники роблять три ноги под пулемет ДШК 38 -го года. А дядя Вова бросает рады, пионы, гвоздики, рапиры, Змей Горыныч, Буратино, Торнадо, Смерчи, Гиацинты, Там все есть. І все показують американці каже, відкрили сайт, щоб ми со спутника смотрели. Хорошо, де наше Южмаш, КБ, там якесь там юшне, яке. Ми продаємо на весь мир, блядь, спутники, запускаємо ракети, продаємо маршеві, стартові, фінішні двигателя. А де наше це все? Де наше українське? То що ви де для нашого государства? Що ти відкрив смартфон, хуяк? Хочу там спутник, що там робиться. Вот это должно бути у нас. От ми повинні гордимося. Воха! там, блядь, Клички, там, Шева, там, Чернобыль, и нас бежит, хуй не знают. Пусть знают так, что это, что это все, Apple, это iPhone, это Америка, а у нас, а вот эта программа, что в айфоне, это наш спутник, хохляцкий. Вот это покажите, как-то так, блядь, что у нас, Рошеновская шоколадка, но елка стоит швейцарская милка и обвишена. Ну, как-то так, знаете, я не знаю. Дядя Вова почему-то держится за, за за Украину. Он кому-то миру хочет показать, что он там кого-то забодает. Как вариант, скажи, нашли, э, Янукович дав добро, чтобы разрабатывала э, фирма Shell в Луганской области газ. Они нарыли там сланцевого газа, на 50 лет никому не нужен будет российский газ. Как вариант нападения на Украину. Если у нас нападение другого государства, не, не страна агрессор, а враг который напал на наше независимое, незалежное, независимую... незалежную державу. как так. Мобилизируется все, разворачиваются дивизии. А у нас нет, нет дивизии, а где Спиздили. Кто спиздил? Янукович. За, за, 4 года своего правления? Не, все тоже пиздили. Кто все? Кучма, который договорняк пішов делать в Минске. Кум Путина, Медведчук сейчас договаривается зеленый коридор везде. Наливаченко был главой СБУ? Был. Турченов был главой СБУ? Был. Знал и молчал, кто был премьер-министром? Тетя Юля. Знала и молчала. Накал всех. Вот ну, та будет порядок. А Гриценко сколько лет был министром обороны? Да он -да -да, там, вы понимаете, ну блин, Надя, там он не может решать. Он может только если мы разоружаемся по этим технологиям, которые, где я учился, что нам вот это корабль нахуй не упал. На его, на, его надо обслуживать, ему надо там менять, то заправлять, ля ля то поля Он лишний, давайте его продадим. Продали, деньги по карманам распихали. Это не он решал. Знаете, тут, знаете, можно пиздануть все что угодно. Так, ну вы, вы ж женаты? Да. же взяли себе, купили блин, там, iPhone 10s Plus и все. И жинка теперь с смог чуть помидоры потому что вы купили себе айфоновский, там, самый дорогой. Вы это же не говорите, так и так, давай, я так хочу, что капец. И надо дуже по работе, чтобы там был представительский там, класс, там, ля ля -та поля давай, якось сегодня, блин, ну, ели красную икру, или черную, давай будем по там, в две недели красную корочку, какой-то, какой-то совет. И так же и там, там, ну, не просто так, что он взял, хуяк, все продал, и все, блин. а да, он там, он там был, хай год. Ты за год не можешь продать все они было С-200, не межконтинентальные, а на 300 километров, 300-400 километров летели эти, блин, комплекс. Было 200 штук, осталось 6. Как? Кто продал? Ну, продал за яйца сюда. Кто? Почему? Кто подписывал? Кто был премьер-министром? Кто был, блин, знаете, как-то, ну, ре резолюцию, там, Юля договорилась, а Ющенко подписал, ну, последняя подпись блядь, глава государства в общем каждый занимается своим делом как-то так ну вот вы юристам в дтп да вы же не лезете в бракоразводные процессы или там вы юрист по недвижимости вы знаете это все досконально вы можете конечно э, пойти посмотреть там открыть какую-то умную книгу почитать ну это ваше знаете тут я инженер-механик моя основная специальность инженер-механик усеничная колесная техника ну, как-то, ну, двигателя есть везде. Дизель танковый, хоп, он небольшой. Я могу такой же дизель посмотреть. В, там фильтра, блин, ТНВД, блин. Такой же на подводной лодке. Просто он в объеме чуть побольше. И там больше форсунок добавлено. Это все одно и то же. Разобраться, рассмотреть. Ну зачем мне туда лезть? Я же не на подводной лодке служу, а работаю в этом. Не, знаете, ну, Меня никто все равно не, не спрашивает, там кто-то тот, тот, ну, это мое мнение. Не подумайте, что это за кого-то что-то агитирую. Просто говорят, там, ой, плохо, все пиздец. Не, ну, я просто и... последние месяца два, вот, понимаешь, что каждая поездка в такси, это у нас митинг получается с водителем. Всегда. Ну, у нас страна такая, дуже политизована. О, все, ты, можешь... А, ну да, я все в цей заходы, Во всю эту херню заходы. Ну, у меня так вот, кажется... только не соседний дом от меня. Да, уже давно. кажем, блядь, вы... Э, сделайте своей девушке подарок. Ну, она же тоже зазывает. Какой подарок? Я сюда двухметровый дядя, зарви валюту и пищу на нищих будем, подарок? <свят> Ночью у меня был заказ на ЖД-вокзал, и это я тут и терся. <свят> <свят> Как-то так, говорит, без нас не начнут, начнется война, пойдем все защищать свою родину. А то, что мне там нам рассказывают, что Воха всех да. всех продаст, так он ничего не продал. Он на Украину поднял во всем мире, знает, что сваты. Он организовал, он этих людей, блин, как-то как так, знает. Угу. Все, спасибо, хорошего Все, спасибо дня. вам, спасибо. подписывайтесь <laughs> на канал. Удачи! Удачи!